ямой.
там будет человек, сказали, что вернется. Ну ладно, не поснимаешь здесь, иди, Маша. А почему машину? Нажимай правую. Вижу, вижу.
Ой, сука. Да ё. Все, я уже устал. Мои ручки ослабли. А я поехал еще хуже, блядь. Нахуя? Да, руки забились. Все как-то что-то прям. Не люблю я эти бревна. Ох, не люблю, прям вот вообще не люблю. Вот и нахуя оно такое. Оп. Заебись, а там объезд. Коленники. Китайская тряховодье. А по сути, вот это перекладываться сюда надо, и сюда ебашь, да? А? Перекладываться надо на эту сторону, и сюда. Каньон, блядь.
снимаю тут, бля. Бля, мне с моим ростом под этими деревьями лазить, конечно, вот вообще. Подвихнул. Опять. Ну, ступить сможешь? Пока нет, сейчас боль пройдет. Вот где брейс спасает. Я он объехал в пизду. Вот, он я поехал, прошел. Да? А уходишь, в бок уходишь, ты понимаешь, я ногу не успел вытащить, меня мотоциклом ее прижало. И пиздец, да.
А тут скатиться можно было. Скатывается? А то ж тормозить не надо. Сцепление выжил, скатился на холостых, а там уже бросаешь сцепление и тормоз нажимаешь.